Вот нектарины покупала в пятерочке на пробу 5 штучек. Вот такие красные. Вот, вышли на 177 рублей. Ну, какие красивые. Будем пробовать как на вкус. Сейчас попробуем. Вот я его разрезала. Мягкий. Мягкий. Сейчас будем пробовать. Вот, себе отрезала. Но не сладкие нектарины. Они должны быть сладкие. Значит, еще не сезон.